Всем привет! В рамках предыдущего видео я рассказывал о дворниках, а теперь решил посвятить отдельное видео. Тоже есть такая проблема. Я читал у многих, кстати, о переднеприводных вазах, в частности Приора, неважно, десятка. Эта проблема бывает встречается. Это стуки задней подвески. Казалось бы, там нечему стучать, да, два сайлент-блока и два амортизатора. По сути, да, нечему стучать. Здесь есть чему стучать, как оказалось, и у меня эта проблема проявилась, хотя я не менял задние стойки, но, скажем так, я очень своеобразно подхожу к некоторым вещам, и например, у меня-то нормальные стойки, но я их уже, наверное, раза 3 снимал, я боролся там со скрипом, есть такая проблема, как когда у вас скрипит что-то сзади, когда вы едете по неровностям, это, кстати, у многих тоже есть такая проблема, как потертое седло там поскрипывает. В общем, я начинал с того, что менял вот эти бублички. Я думаю, все знают, которые вставляются в верхнюю часть, верхняя точка крепления штока. Там два бублика, один снизу, другой сверху, такой резиновый. Я поставил полиуретановый, вот. И, там, понятное дело, шайбочка, вот эта вся, гаечка, вот. И поменял упор пружины, то есть менял, да, все это. В принципе, там стойки живые, хоть они уже и старые. Вот, после установки я там, в общем, боролся с этим сначала звуком. Вроде они прекратились. Теперь начались стуки. Я подумал, думал, все, наверное, я прохлопал. Наверное, надо было выбросить эти стойки, купить новые. Хотя они, если вот так по-хорошему, машина, я не вижу никаких проблем, не видел. То есть он нормально, по идее, работал, не потекший, ничего. Но стук сзади справа отчетливо слышно, такой дребезг и такое впечатление, как будто у вас, у меня-то седан, а вообще у хэтчбеков, допустим, старая какая-нибудь полка, вот дребезг старой полки хэтчбека очень похож, честное слово. Но на самом деле все прикручено, я там все на болты прикрутил, как обычно это все делают. Вот я не знаю, смогу ли я это продемонстрировать. У нас здесь есть такая дорога не очень хорошая. Сказать, что у нас здесь есть, у нас как раз таки они и есть, только плохие дороги не есть. Хороших практически там одна, может, во всем городе. А здесь на территории так и тем более. Слышно? Нет, пока что-то я не слышу. В общем, оно так, периодически просто, кроме завывания коробки и писк тормозов, пока ничего не слышно. Тема коробки это тоже отдельная тема. Пока что о ней говорить не будем. Пока что все переключается. Вот о подвеске. Да. В общем, пока я не могу вам продемонстрировать. Вот бывает прям активно слышно этот звук такой стук неприятный. Он не совсем металлический, но тем не менее. И почему же я и начал с того, что проверять там полку, задние спинки, там курочить. Думаю, может, они там плохо, что-то проклеивать. Это, конечно, тоже дело хорошее, но стук-то не уходит. И основная проблема, конечно же, заключается вот в этом штоке, который, то есть, может быть, дело даже не совсем в этих полиуретановых бубликах, хотя они тоже могут раздавливаться, это тоже проблема. Я планирую в ближайшее время заняться этим вопросом. Тоже на форумах есть разные гипотезы по этому поводу, что делать и как. Я постараюсь этот процесс все-таки заснять и как-то отобразить более или менее, как это вообще все происходит, что мы будем делать. Единственное, это, конечно, не очень приятно, снятие стоек, это, конечно, особенно когда нет нормальных условий. Но, тем не менее, постараюсь этот вопрос решить. Есть кое-какие идеи по этому поводу. Так что, если кому интересно, я постараюсь. Насчет, когда это будет, конечно, трудно сказать, но постараюсь в ближайшее время заняться этим вопросом, потому что этот звук, он неприятен, и его надо от него избавляться. Так что вот так. Так что всем удачи, всем пока. Ждите видео, я постараюсь, конечно, обещать не буду, но постараюсь этим вопросом заняться и более-менее это все заснять.